Эта работа была проведена именно мной и совместно с силовыми структурами. Потому что до меня доходили сведения о том, что админотдел, наш админ отдел занимается поборами среди по нашим жителям, которые поставили ТСК или мафы, как мы их называем, на территории нашего города. Поэтому я обратился к силовым структурам, чтобы они обратили внимание и проверили эту работу. Конечно, мне жаль родителей, тех родителей, которые сейчас переживают, что их не дети сотворили это. Но я скажу, хочу одно, что я эту работу буду продолжать. Когда мы пришли к власти и меня избрали, я сказал, что я лично буду за руку отводить в прокуратуру или в силовые структуры тех которые, людей, нашего бюджетных организаций или городской власти, имеется в виду чиновников, тех, которые заниматься этим вопросом будут. Но неоднократно говорил я это, неоднократно беседовал практически на всех оперативках, я об этом говорю каждое утро своим замам чтобы и начальникам управления, чтобы обращали внимание. Но как-то наш младший состав этого не послушался. Но вот из этого и все вытекает. Конечно, это неприятно будем говорить, но я буду идти до конца. Я и сейчас обращаюсь к предпринимателям и жителям города. Если кто-то приходит к вам, это именно власти требует, сфотографируйте его. Если не хотите говорить мне, пришлите мне фотографию этого человека, где вы с ним беседуете, и мы будем продолжать эту работу. Совместно я, как городской голова, и органы силовые структуры, нам трудно будет это. Вот если нам будет помощь предпринимателей, жителей города, тогда мы наведем порядок. Этого нельзя стесняться, это просто нужно ускоренять.